Сардиния – самый большой итальянский остров в Средиземном море. Тут есть все – изысканная кухня для гурманов, белоснежные пляжи, яркое южное солнце и, конечно, роскошные отели на любой вкус. Однако многие европейские туристы выбирают совсем не лакшери-сервис, а переночевать в юрте. Да, вам не послышалось. Прямо здесь, на северном побережье Сардинии, стоит юрта кочевников. Точнее, для туристов-кочевников. Представляете? Даже здесь, на Сардинии, есть частичка нашей родной культуры. О, даже есть кухня под открытым небом. Здорово. Наверное, дожди тут редкость. И посмотрите на этот шикарный вид на остров Корсика. Кстати, это уже Франция. Территория просто огромная. Лежаки, столик, чтобы ужинать с видом на море, и даже гамаки. Видно, юрта очень хорошо обшита. Что ж, пришло время заглянуть внутрь. Вау! Как уютно! Заходи! Неужели владельцы все сами сделали? Самая настоящая юрта. Шанрах. Кирие. Красивые узоры. Все из дерева. А еще я чувствую запах. Наверное, она утеплена овечьей шерстью. Есть, конечно, и современные элементы. Обратите внимание, холодильник, кондиционер. Вау, сейчас будет холодно. И, конечно, спа-набор. Специально для меня. И самое важное, юрта оснащена всеми удобствами. Давайте же посмотрим. Вау! Есть душ, зеркало, туалет и даже биде. Здорово они тут так все сделали. Мне нравится. Крохотно, но со вкусом. Уютно, классно, мне нравится, но чего-то не хватает. Так-то лучше. А теперь рекламная пауза. Какое же утро без ароматного, бодрящего, освежающего стакана воды? А вы что подумали? Вода полезнее кофе? Вода! Покупайте нашу воду! Так откуда здесь взялась юрта? Этот вопрос лучше всего задать хозяину фермы. Аарон, француз, переехал из Пятой Республики на Сардинию, когда ему было всего 10. Теперь на этом острове они живут с женой и детьми. У них небольшое хозяйство. Тут овцы, курочки, ослики и даже лошадь по имени Тенгри. Ферма Аарона – это не что иное, как гора с огромной территорией. Помимо их собственного дома, есть еще 2 юрты и летний домик, которые они сдают туристам, уставшим от городской суеты. К слову, летом остановиться в юрте в среднем будет стоить около 120 евро в сутки. Что ж, нужно поспешить. Наш современный кочевник все сам расскажет. Аарон, привет! Расскажи, почему ты решил устанавливать именно юрты? Я провел свое детство во Франции. Мы жили в частном доме и росли практически на природе. Я помню, как однажды у знакомых родителей я впервые увидел юрту с красивым убранством. Она была такая большая, аутентичная и загадочная. Я очень хорошо запомнил, насколько органично она вписывалась в ландшафт. После был переезд на остров, и спустя десятилетия на Сардинии мы с женой решили, что сделаем на своей ферме небольшой кемпинг, и тогда я сразу загорелся идеей поставить здесь юрту. Кстати, сейчас у нас их 2. А где вы ее заказывали и сколько это стоило?
Yeah, from Mongolia, not Эту юрту мы заказывали в Монголии, ждали ее полгода. Получили мы целый контейнер деталей и материалов с подробной инструкцией. Мы увидели, что все компоненты ручной работы, но несмотря на это, цена, как по мне, очень доступная. Она обошлась мне в 3000 евро вместе с доставкой. В среднем юрту устанавливают примерно за час. Как долго вы ее устанавливали и насколько это было сложно? so to build it, it was not difficult. Собирать юрту было несложно. Я считаю, что она очень хорошо спроектирована, чтобы с легкостью собирать и разбирать ее. В моей юрте 5 слоев, и самой непростой задачей было их скрепить, вместе связать веревкой. Помогал мне мой друг. Собрали мы ее буквально за 5 часов, но сложнее всего, пожалуй, было поднять все эти материалы на гору. Нравится ли европейским туристам останавливаться в жилище кочевников? One thing with the yurt, it's really natural. Юрта – это уникальное жилье, потому что в ней все сделано из дерева, овечьей кожи и шерсти, а также ее очень легко собирать. По моим наблюдениям, юрты особенно нравятся французам. Кстати, в нормальном случае в юрте не предусмотрен туалет или электрические розетки, однако туристы хотят больше комфорта, поэтому я провел холодную и горячую воду, свет и канализацию. Я решил перекрыть одну часть юрты деревянной стеной, чтобы сделать там туалет и душ. Это была моя собственная идея. Вы слышали, что у вас есть конь по имени Тенгри? Расскажите, почему вы дали ему именно такое прозвище? So yes, when we begin the Когда 10 лет назад мы с женой перебрались на ферму, это было решение покинуть город, вернуться к истокам, жить как наши предки. Для нас это стало удивительным опытом, и мы почувствовали себя настоящими. Мне кажется, жизнь кочевника заключается в гармонии с природой. Это действительно настоящая жизнь, духовная. И вот, когда у нас появилась ферма, мы решили, какой же кочевник без лошади. И когда жена спросила, как мы ее назовем, я недолго думая сказал «Тенгри». А вы сдаете юрту круглогодично или только летом? in winter, В зимний период времени на Сардинии сильные ветра, но юрта идеально защищает от непогоды, поэтому останавливаться в ней можно даже зимой. Она хорошо держит тепло, отопление совершенно не нужно. Овечья шерсть и кожа хорошо защищает от холода, не то что бетонные постройки. Но все же зимой у нас не так много туристов, это не курортное время. Однако на Новый год она всегда забронирована. Туристам нравится здесь отмечать начало года. А насколько большой спрос? June, July and August, it's always booked. People Насколько я знаю, на нашем острове юрты только у меня. На Сардинию ежегодно приезжают сотни тысяч туристов. Кто-то выбирает останавливаться в кемпингах, одиноких ранчо или фермах агротуризма. Или, к примеру, в моих юртах, подальше от городской суеты. Они хотят отдыхать в юрте поближе к природе, а не в шумном отеле, несмотря на огромный выбор. Весь летний сезон юрты стабильно заняты. А что говорят европейцы после того, как переночевали в юрте? Им нравится? they feel the nature better. Гости, которые у нас останавливаются, просто в восторге. Они говорят, что отдыхают телом и душой, заряжаются здесь позитивной энергией. Бывает и так, что мне звонят и просят остановиться хотя бы на пару дней, но мы вынуждены отказывать, так как все летние месяцы она забронирована. Серьезно? If people from Kazakhstan or Mongolia, Если эту программу увидят в Казахстане, Монголии или просто те, кто неравнодушен к юртам, конечно, приезжайте отдохнуть ко мне. Я с удовольствием покажу вам свои юрты. Спасибо, Аарон. Видите, друзья, какая тенденция? Мы переезжаем из сел в большие города, а европейцы наоборот, из городов в юрты. Вот так вот. Сегодня после долгого перелета я планирую лечь пораньше, но прежде полюбуюсь закатом. К слову, здесь они просто невероятные. Находясь в 6000 километров от Казахстана, я подумала, сегодня я засыпаю как настоящая кочевница в юрте. Спать здесь было очень комфортно, но чуть-чуть жарко. Пользоваться шумным кондиционером я не стала. Приоткрыла окошечко, так как летом на Сардинии невероятно знойно, в среднем выше 30. А теперь завтрак. Аарон с женой обещали угостить меня чем-то вкусненьким, фермерским. Не терпится попробовать. А вот Аарон уже с самого утра на ногах идет кормить овец. Кстати, на ферме пополнение. Вчера у них родился ягненок. А теперь перед дорогой нужно подкрепиться. Аарон накрыл для нас завтрак. Здесь сыр, конечно же, круассаны, джем
Все сделано своими руками. Аарон говорит, что сыр приготовил буквально вчера. Хлеб тоже теплый. Все очень вкусно, скорее всего. Сейчас будем пробовать. Все такое домашнее, вкусное, прям как у бабушки. Да, моя бабушка делала такой сыр. Кстати, овцы на Сардинии – это особая порода, которая 3000 лет ни с кем не скрещивали. Представляете? Очень вкусно. Скромно, сытно, а главное по-домашнему. Этого вполне достаточно, чтобы зарядиться перед новыми приключениями. Ведь на острове еще столько нужно посмотреть и попробовать. Кстати, уже скоро на нашем YouTube-канале выйдет большая программа об этом удивительном острове. Подписывайтесь, комментируйте и не забывайте ставить лайки.